Доброе-доброе утречко всем. Всем доброе утречко. Все веселые и бодрые, да? Фионка. У Фионки утреннее умывание. У самой маленькой у нас. И не по возрасту, по размеру самая маленькая. О, все уже играют. Все уже такие бодрые. Буся, ты уже в траве, да? А, все, на Бусюську напали. А так, Амила, ты не любит этого Буси. Тем более с утра. Давайте, давай, Буся, играть. Давай, давай. Бусечкин, Бусечкин маленький. Мальчишка, ой, господи. Скажи, куда от этой мелкоты деться-то? Скажи, я же на них ворчу, говорю им, не хочу. Нет, все равно пристают. Что, мелкота? Вам и Вега говорит, и Буся говорит, и Доня говорит, мы не хотим с утра играть. Играйте друг с дружкой. Милуся вам тоже говорит. Взрослое поколение против таких энергичных игр с утра пораньше, да? Вы сейчас скажете, потом на улице я с вами побегаю с удовольствием. А так, не-не-не. Вы уж, скажи, больно шустрые и деятельные. У меня на такое силов не хватит. Да? Ну, вот, милочка тезя пришла. Милусечка, ой, господи, к вам сяду. Но не успеешь сесть, вот этот вот маленький такой бульдог. Ты бульдог, да? Ну, а ты пузырик, шарик, пузырик. Так, ой, Милуська меня по спине. Все бурщит. А феечка со своей любименькой игрушечкой отобрала у всех и возюкается там, да? Малышня, карандашня. Ну что, давай пожелаем, малышка. Он не хочет никому желать. Шейк, ты пожелаешь всем доброе утречко? Доброго утречка, хорошего настроения. И тебя за ушком поглажу. Да? Скажи всем доброго-доброго утра и прекрасного-прекрасного настроения. И чтобы день прошел хорошо, чудесно и, конечно, замечательно. Да, будь здоров, расти большой. И Фионка вам желает, да? О, ты, господи, ласточка. Всем хорошего денечка. Всем хорошего денечка. Всем.